Вы не поверите, но я нашел видео, где Мистер Бист играет в Warface. So, to my surprise, T Swift and Justin Bieber aren't actually the two highest paid musicians. Итак, ребят, давайте сейчас с самого начала, как все произошло. Значит, вот официальный канал Мистера Биста, 388 миллионов подписчиков, вот я обновляю страницу. Мы заходим в видео, вкладки видео, и нажимаем старые. Вот, я просто нажал старые и хотел посмотреть, как он начинал свою карьеру, какие у него старые видео. Он снимал какие-то обзоры по Майнкрафту. Вот, листаем. Call of Duty, или что это? Это Call of Duty Black Ops, если я не ошибаюсь. И здесь начинается самое интересное. И что-то я думаю, блин, нажму на какое-нибудь первое попавшееся, понравившееся видео. Листаю и вижу вот здесь вот Джастин Бибер, Бейонсе. Думаю, нажму на него. Нажимаем, ребят. И что мы видим? So, to my surprise, T Swift and Justin Bieber aren't actually the two highest paid musicians. And I don't know, I just like, especially Taylor Swift, because every other song I... Сейчас на паузу поставим. Видите, он здесь написал "This is my first FPS PC game ever". То есть Warface, ребят, Warface была его первая игра. Ну подождите, первая компьютерная игра. Вы просто можете это представить? Мистер Бист. Это вообще, я когда увидел, это реально Warface на нефтебазе просто. Давайте посмотрим, что он здесь говорит. Ну, вообще, он обозревает музыкантов, как я вам сказал, Джастин Бибер, Бейонсе, сколько они зарабатывают. Но на фоне у него, он играет на фоне, получается, это не русский Warface, это, видимо, европейский Warface. Вот, европейский Warface на фоне. Давайте посмотрим. Every other song I hear on the radio is Taylor Swift. I could have sworn she'd just be blowing everyone else out of the water. But she's actually not even in the top 5 of most highest paid. Ну вот, понимаете, он просто обозревает музыкантов, он сейчас говорит про Тейлор Свифт. Most highest of the highest paid musicians of the year 2014. So this is all of last year is where these numbers come from. So actually in first place is Dr. Dre. He made over 600 million. Доктор Дре. Это Доктор Дре, который с Эминемом снимался, продюсировал его видео вроде бы, если я не ошибаюсь. $1 billion last year, 620 to be exact, and it says he got a majority of that money from Apple's $3 billion purchase of Beats, and it gave him the single biggest payday of any musician in history when Apple bought Beats, the product that he's is sponsored by or whatever. So yeah, he made 600 million. Мистер Бист играет с, получается, R4A1. R4. У нас это вроде бы M4A1 было. Здесь это R4A1, причем он играет без прицела. $1 million in 1 year, which makes him the #1 highest earning musician of last year. Number 2 is actually Beyonce, and she earned $115 million last year. So that's a huge... То есть он говорит про Бейонсе, что она заработала 100 миллионов, 115 миллионов долларов за прошлый год. $600 million Dr. Dre, $115 million Beyonce in second place. And it said it was her most lucrative year, came courtesy of her Miss Carter Show World Tour. So it said majority of her money was made. Как вы понимаете, это старый Warface, здесь еще старые иконки, вот старая иконка Warface, старая иконка Blackwood. Ребята без скинов бегают. Гранаты не летят, как сейчас в Warface на нефтебазе, никаких дымовых. Ну, конечно, гранаты есть здесь, но не так много, как сейчас на нефтебазе. On our world tour. And third place is, let it load, the Eagles. Now, this is someone I don't ever listen to. To be honest, I don't even know any of their songs, but apparently the Eagles made $100 million last year. Это And Beatles. they are the Он third про Beatles highest говорит. paid musician of 2014. And it says they are the ageless... Он, получается, это был 2014 год, если я не ошибаюсь. Вот, и он говорит про топ-5 музыкантов, которые заработали больше всего. They have an ongoing history of the Eagles tour, which helped them earn more last year than Lady Gaga, Kanye West, and Miley Cyrus combined. So, То есть вы понимаете, то есть Мистер Бист и Warface как-то связан с Тейлор Свифтом, с Канье Уэстом, с Доктором Дре, с Бейонсе. То есть Warface, ну но он не связан напрямую, просто сам Мистер Бист играет в Warface и обозревает вот этих музыкантов. Это несовместимые вещи, но они есть, вы понимаете? Это не параллельная вселенная. Это вселенная, где Мистер Бист играет в Warface и обозревает топы музыкантов того времени. These guys Ну, are... и сейчас тоже.
pretty legit, even though I've never heard of them. And fourth place is Bon Jovi. He earned $82 million last year, and it said the reason he earned this much is because the tail end of their Because We Can tour, which grossed $250 million, pushed the New Jersey natives into the top 5. So apparently they had a tour which grossed over $250 million. That's a lot of money for just a single band to earn by themselves. $250 million. You know? Как он выкинул гранату. Ну, да, раньше так, конечно, никто не знал, что вот, например, я обычно через тот ящик кидаю гранату, например, либо... Ну, туда вправо и редко кто выкидывает гранату, но ничего страшного. Я конечно, не осуждаю мистера Биста, что он гранату выкинул просто в какую-то сторону. Просто я очень рад, что я просто посмотрел. Хотел посмотреть видео мистера Биста старое и увидел Warface, старый Warface. У меня просто голова взорвалась. You know, for singing music, that's pretty cool. And that put him at the number 4. Вы еще увидите, что здесь дымы, они еще здесь старые. Если сейчас дымы, они как бы такой купол хороший, сейчас дымы хорошие в Warface. Но тогда дымы были очень старыми, очень плохими, а через них можно было видеть, они плохо закрывали обзор. Короче, это были не дымы, а просто какие-то, не знаю, какой-то просто дымок. Slot. In fifth place is Bruce Springsteen. Хотя, стойте, подождите, здесь желтый дым в то время был очень редким желтый дым. Лично у нас в Warface желтый дым появился не сразу. Я помню, у нас был красный дым и синий дым. Springsteen. He earned $81 million last year, just $1 million behind Bon Jovi, and it said that he was grossing more than $4 million per night with the E Street Band when he was on tour. So when he was on tour, he was making $4 million per night. Now, I know it takes a lot of preparation and you have to write a song and all that, but still, to get up on a stage and sing for a little while and then make $4 million more than a lot of people make in their entire life in one night, that's pretty crazy. Кстати, чтобы вы мне реально поверили, я вот здесь вижу, что его никнейм Джимми 50... Джимми 5 TY. Джимми, то есть его имя, настоящее имя мистера Биста Джимми. И здесь он реально зовут его Джимми, и он реально играет в Warface, ребята. Это просто взрыв мозга. And that's why he is at number 5. And... То есть вы понимаете, 388 миллионов человек, которые подписаны на его канал, могут просто подняться в вкладке «Старое» и нажать на это видео и увидеть Warface. Ребята, это взрыв мозга просто. The top 10 highest paid musicians. Number 6 is Justin Bieber, and he earned $80 million. Justin Bieber. Numbers 4 through 6 and the highest Justin paid Bieber musicians и are Warface, all ребят. within $2 million. And yeah, his description on the website is pretty much money, problems, behavior, yada yada. We all heard about all the stuff he did last year. To me, he did it all just for, you know, attention and things like that, but I won't go into it. But Justin Bieber last year came in 6th place and earned $80 million. Он говорит, что мистер Бист заработал $80 миллионов. Ребят, я просто перевожу. Ну, я примерно понимаю, что говорит Джимми, но... In 7th place is One Direction, and I really haven't heard them in forever, but somehow they managed to make $75 One million Direction. One Direction, кстати, известная группа, One Direction. Я точно уверен, что вы тоже слышали их. I thought they died off, but apparently they are still a thing. It says the boy band's earnings soared to a new heights thanks to lucrative live dates, Pepsi commercials, and other #1 albums, Midnight Memories. So apparently they did some commercials with Pepsi. Number 8 is Paul McCartney, which I believe is the oldest member. Пол Маккартни, это который из группы Beatles. The people in the top 10. He is 72 years old, and it said he grossed more than $3.5 million per city when he was on tour, and he earned $71 million last year, which is a ton of money. I don't know what I would buy if I made $71 million, or if I was Dr. Dre and made $600. Мистер Бист взял СВД. Блин, ребят, вы когда-нибудь видели, чтобы мистер Бист с СВД на нефтебазе гонял? Это вы понимаете, какое-то? Это просто взрыв мозга. СВД и мистер Бист, ребят, СВД и мистер Бист. Просто взрыв мозга. $100 million. I mean, for real, what do you buy with that kind of money? But at number 9 is Calvin Harris, and it said he was the top paid DJ in history, and he was scoring 6 figures per night, and he produced... Просто 4 пули у него хватило, чтобы... Нет, 7 пуль, чтобы убить... Produced hits for Rihanna and yada yada yada. He made $66 million last year, which is why he is number 9.
and the highest смотрите, здесь у него не СВД, у него СВК. paid musicians of 2014. And finally, number 10 is Toby Keith. He made $65 million last year. And it said he is a money machine. He recorded record labels. He started a restaurant chain. He did many other things. А им, конечно, хромает, $65 но... million. So he did other things besides music. Джимми, простительно. $65 million is a lot of money. And those are the 10 highest paid musicians of 2014. Let me know what you think. And I kind of see now why everyone wants to, become a singer and, play in bands and things like that when they're younger. Because, I mean, for real, if you actually do get famous, you make a ton of money off of it. But that's pretty much everything. Let me know what you think. Все, значит, Джимми сыграл 6 на 13. Вот его никнейм Джимми 5 TY. TY. Неважно, TY. И смотрите, сколько здесь палок. 3 палки, то есть 4 палки, то есть сервера были какие-то в Европе, я не знаю, какие это сервера должны быть, чтобы американцы смогли играть в Warface. То есть в этом видео он составил топ от 1 места до 10 по музыкантам, кто заработал больше всего денег. Ребят, но это не одно видео на канале, это не одно видео на канале. Сейчас я вам покажу еще одно видео. То есть также спускаемся вниз. Видим вот это вот видео, да, на превьюшке Are They Super Rich? То есть они супер богатые и Lamborghini просто на фоне. Ребят, вы найдете, наверное, сами. Я уверен, что вы найдете эти видео. Если не найдете, я оставлю ссылку в описании. Посмотрите, послушайте и просто гордитесь тем, что Mr. Beast играл в Warface в те времена, ребят. Это просто... Я не знаю, вот это второе видео, которое я нашел. Давайте посмотрим. Are big YouTubers millionaires? То есть большие ютуберы, то есть, естественно, ютуберы, они миллионеры здесь, он обозревает, понимаете? 186 тысяч просмотров 10 лет назад. 2015 год, ребят. 2015 год, это 10 лет назад, это не так давно было. Нет, на самом деле давно, просто... Я понимаю, там 2012-13, но это 15 год, то есть я еще тогда тоже играл в Warface. И я играл в Warface вместе с мистером Бистом, ребят. Это взрыв мозга просто. Давайте посмотрим, что он здесь говорит. Давайте узнаем. So I used to make these videos where I would talk about how much big YouTubers make, and they all get a ton of views, and I've kind of steered away from making those types of videos, but I still get comments on them all the time saying there's no way YouTubers make that much money, how PewDiePie's making millions. То есть он говорит, что ему не верит, что... Никто не верит, что музыканты зарабатывают, и блогеры, получается. Не, музыканты зарабатывают настолько много денег. Эта рубрика, как я понял, собирала в те времена достаточно большие просмотры. Vanoss, all these other big YouTubers, that there's no way they're making millions of dollars. And, they really are. And I feel like a lot of people think I just make up the numbers and stuff in my videos, but, when you're putting ads before your videos and you have billions of views stretched across your channel, you're going to make a lot of money. It's just, that's just how the world works. People pay to put ads on it, and when you're getting billions of views, you're going to rack up tons of money. Он говорит про рекламу, что когда ты делаешь миллионы просмотров, и в начале видео у тебя выскакивает реклама, на этой рекламе и зарабатываются большие деньги. And I'm just gonna scroll down the top YouTubers and just tell you how much Social Blade says they're making, because Social Blade's pretty accurate when it tells you how much they're making. Social Blade says PewDiePie's making between like $7 and $10 million a year. It says Eminem's making between $5 and $6 million a year off of YouTube. It says Rihanna is making between $4 to $6 million. Вот вы видите, желтый дым просто, он, просто как облако, просто какое-то облако непонятное, как будто что-то там горит. Вот такие дымы раньше были. Dollars a year off of YouTube. Let me find some gaming related channels, not just singers. It says Machinima's making between $800,000 to $1 million a year. Obviously, though, they partner other channels and make money off of everyone else. Вы понимаете, он играет без прицела, потому что прицел надо было открывать в поставщиках, а сейчас прицелы, все сошки, если я не ошибаюсь, они сразу у тебя открыты на первом же уровне, если я не ошибаюсь. Может быть, я ошибаюсь, надо проверить потом. Но в те времена сначала надо было открыть все сошки, все прицелы, и каждый прицел ты реально его пробовал и использовал, смотрел, нравится тебе, не нравится. Вот, какие-то пламегасители, какие-то вот эти
ручки, чтобы тоже как бы экспериментировал, какая из них лучше, а сейчас уже просто ставишь одни и те же сошки и как бы не паришься. А тогда такие времена были. It says Katy Perry is making between $4 and $5 million a year, and yada yada yada. All these big YouTube channels. О, смотрите, там можно увидеть какой-то пейзаж. Честно, я не замечал, чтобы был такой пейзаж на карте мотеля. Мне кажется, там что-то другое было. Но вообще здесь мотель, он выглядит каким-то серым. Я помню, что мотель был более таким красным-серым, да. Но не прям таким, как пустыня, а именно серым. То есть здесь он как будто бы сделан вот как в Америке, в пустыне, как будто бы в Америке, да. То есть, в принципе, похож на американский пейзаж. Мотели, они же популярны в Америке, да, поэтому и у нас карта тоже выглядит более по-американски, можно так сказать. I know people don't believe this because people leave comments on my videos all the time saying. Ну да, ребят, это американская карта в мотеле. Для снайперов это просто идеальная карта, там всегда какие-то комнаты создавались, где играли только на болтовках. Ну вот здесь, например, Мистер Бист играет в обычной комнате, в быстрой игре, как я There's no понимаю. way they make that much money, but like the top 100 YouTubers, they're making more than $1 million a year. They are getting rich off of YouTube, and that's one of the reasons why I'd encourage you to upload. I've made some money off of YouTube. Anyone can. You just, it's a little bit of luck, but a lot of it's just sticking with it and having the desire to want to actually grow on YouTube. But if you upload daily, you're bound to get somewhere eventually. And I just wanted to, I don't know, I felt the need to make this video because a lot of people, I've already said this enough, but a lot of people have left comments saying there's no way those big YouTubers are making millions of dollars a year. And you can go on Social Blade, look at their statistics. They legitimately are making millions of dollars a year off of uploading videos to the internet and not really doing hard work at all. And you don't need a college degree or anything to get big on YouTube. Как вы видите, Мистер Бист уже начал использовать Shift, он уже может бегать. До этого он не так часто его использовал, но сейчас можно заметить. You just need a will and some patience. So hopefully this motivates you if you're a smaller YouTuber or if you Подкат, как он использовал, я еще не увидел. have ever considered starting YouTube. It is possible, and if you do make it as one of the big Просто посмотрите, как ребята сели, заняли самую высокую позицию. Но это хорошая позиция на карте мотеля. Вот эти второй этаж этого мотеля. Это если ты на нем находился, ты видел всю карту, ты мог бегать по нему просто и всех отстреливать просто. И если тебя кто-то хотел убить, тебе просто достаточно надо было сесть, либо уйти там какие-то проходы, какие-то в подкаты уйти, и тебя никто бы не достал. YouTubers, it is really rewarding if you become successful on YouTube. So that's pretty much everything. I just wanted to clarify some things. Блин, я, кстати, не заметил, это командный бой, ребята. Я только сейчас заметил, что это командный бой на карте мотеля, это не мясорубка. Я только сейчас заметил это, ребят. Опа, вот здесь, ребята, вы не увидите здесь 5 класса. Здесь, получается, чувствительность мыши, звук, обратно в игру. Смотрите, Mute Voice Players. В 2014 году у них был уже голосовая связь. У них на командном бою появилась голосовая связь. Это вообще как? У нас голосовая связь только на РМе была. А здесь уже на командном бою. Причем, никто не говорит, в принципе, здесь. Но если у нас добавили... А почему нам не добавили в это время? Странно. Ну, как вы поняли, конец видео, 3 минуты. Я, честно, не видел, есть ли еще здесь видео с Warface. Да здесь куча видео с Warface, ребят, вы чё? Просто каждый ролик с Warface, ребят. Вы понимаете, как это? Я оставлю это видео на потом. Еще второе видео запишу, как Мистер Бист играет на других картах. Это просто взрыв мозга, ребят. Так что давайте сейчас набираем 1000 лайков за Мистера Биста. 1000 лайков, я уверен, все наберут, если это видео залетит. 1000 лайков набираем. Вы можете сами найти это видео, но я могу сам их посмотреть сейчас. Все это проанализировать, все ошибки Мистера Биста. Ну это просто взрыв мозга, ребят. Просто взрыв мозга. Мистер Бист и Warface. Я думал, здесь только 2 видео. Вот я просто при вас включил это видео, начал записывать. 2 видео с Warface. Но здесь куча видео с Warface, ребят. Вы в это верите?
Вы в это верите? Вот, я даже вижу, что здесь он играет с этим, с водяным пистолетиком. Ребята, это взрыв мозга. Взрыв мозга. Взрыв мозга! У меня просто здесь 10 тысяч видео с Warface. Ребята, это какой-то контент я сейчас запишу, вы просто не понимаете. Просто не понимаете. Все, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, комментарии, пишите, что думаете по этому поводу. А я пойду смотреть все эти видео. Пока.